Большой привет, небольшой доработка, так сказать. В общем, снял я карбюратор, воздушную эту глушилку, чтобы добраться до вот этой тяги, поменять ее. Вот эта шла родная с мотором, вот эту я купил, типа копия Тахатсу. В общем, тягу я поменял, теперь ручка, копия Тахатсу как бы. Но мне главное, чтобы вот отверстие было под дистанцию. Вот. Меняется, в принципе, несложно. Вот здесь вот видно, стоят металлические такие, как чопики, самоконтрящиеся скобки. Здесь и там. Но чтобы до них добраться, получается, надо снять карбюратор. Чтобы снять карбюратор, надо снять воздухозаборник. В интернете поискал, не нашел. В воздухозаборнике здесь стоят шестигранники. Сначала их снимаем, потом снимаем карбюратор. Потому что до этих болтиков на 10, вот здесь вот он стоит, подключик на 10, до них так просто не добраться. Ну, по крайней мере, не моим инструментом. Ну, естественно, тяга откручивается, здесь тяга снимается. В общем, все я поменял примерно за полчаса, не сильно торопясь. Вот. Ну, эти заглушки посмотрел, дырки, куда будет крепиться кронштейн, здесь, да там. Как бы все оно годное, хорошо. Померил здесь я дистанцию, как бы все встает. Ну, смазка еще осталась, что накручивал я ее. Так что сейчас осталось проводку сделать. Я купил полностью оригинальный жгут ямаховский для дистанции, и от мотора до самой машинки с разъемом. Сейчас надо распиновать будет ее и сюда внедрить, так сказать. Так что мотор зимовал вот так вот у меня. Ну, пленка накрыл, потому что конденсат капал с гаража. Как бы вот так вот. Ну и все, ждем, когда лед сойдет, чтобы можно было на воду выходить, подключать дистанцию. Ну, еще раз, вот марка мотора. Ну, это аналог Ханкая и всех остальных, также китайцев. Все они по одной базе сделаны, плюс-минус. Только вот эта защелка может отличаться. А так это копия Тахатсу 18. Ну, всем спасибо.